Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. Сегодня мы с вами посмотрим тему «Стучит, гремит, на пороге стоит». Благодарю всех, кто уже подписался на канал. Благодарю всех, кто ставит лайки, пишет комментарии. Для меня это очень действительно важно. И приятно знать, как резонирует с вами расклад. Общие расклады не могут проигрываться на 100%, но я думаю, что каждый при необходимости свою информацию обязательно услышит. И важный момент, если есть желание какую-то особую тему посмотреть, то пишите тоже в комментариях, предлагайте темы для новых раскладов. Посмотрим на 3 варианта. Коротенько, но первый, второй или третий. Итак, первый вариант смотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит – это значит то, что грядет в вашей жизни. В вашей жизни действительно вам откроется какое-то знание. Вы откроете для себя какую-то новую сферу. Или вполне возможно уйдете в изучение чего-то нового. Возможно, в магической сфере, психологической, все, что не для всех. Любые знания углубленные, которые не для массового потребления, да, какие-то особенные знания. Опять же, это говорит о том, что открывается ваша интуиция, открывается ваше именно внутреннее знание, то, что вам становится видно те моменты, которые раньше ускользали от вашего взгляда. То есть вы видеть будете не только глазами, но и чувствовать, что правда, что ложь, что правильно, что неправильно. Гремит буквально то, что вы уже практически королева жезлов. Вы реализуетесь в социуме, вы увеличиваете свое влияние на окружающих людей. Гремит буквально уже расцвет вас как личности, как женщины, если женщина смотрит расклад. Если мужчина, то здесь появление королевы жезлов буквально в скором времени, еще не на пороге, но уже в скором времени ее приход в вашу жизнь уже простроен. Она уже в вашем поле. Если смотрит женщина, то тут очень важный момент. Придется сделать какой-то выбор, какой-то определяющий и решающий выбор для вас. Но избежать этого выбора будет нельзя. На пороге стоит. А вот тут вообще прекрасный вариант. На пороге стоит рыцарь чаш. А рыцарь – это мужчина, который едет с чувствами, с любовными чувствами, встреча, свидание, именно с любовным подтекстом. То есть вполне возможно, это какое-то приятное известие, либо действительно как мужчина, с которым вы в ближайшее время будете встречаться и которому вы интересны. То есть буквально на пороге стоит. Итак, это был первый вариант. Давайте посмотрим второй вариант. Стучит, гремит и на пороге стоит. Что будет
в ближайшем будущем в вашей жизни. Девятка чаш – это действительно исполнение желаний, это удовольствие, это эмоции полной чашей. Здесь, опять же, простраивается то, что праздники, какие-то крупные мероприятия для удовольствия. Смотрите, как это у вас проигрывается, либо какое-то желание может исполниться, либо какие-то праздники грядут, свадьбы, именины, крестины, возвращение в то место, в которое давно хотели вернуться. То есть именно получение удовольствия от жизни, насколько это возможно. Радость и счастье. Гремит, то есть уже поближе, но еще не совсем на пороге. Опять-таки, либо рыцарь жезлов, либо это какие-то яркие события в вашей жизни, вы справитесь, преодолеете какие-то трудности, какие-то конфликтные ситуации, либо в скором времени будет к вам проявляться партнер, который действительно через трудности и препятствия жаждет общения с вами. По рыцарю жезлов, опять же, можно сказать, что мужчина с жезлом наперевес торопится. И тут больше не о чувствах, а больше о действиях и о страстных действиях. На пороге стоит. Вы уже буквально пришли к ощущению, к осознанию, к тому, что вы любящая и понимающая женщина. Королева чаш – это та, которая понимает и принимает, та, у которой много эмоций. Она не прячет свои чувства, она наслаждается жизнью, она много отдает и много получает взамен. То есть это любимая и любящая женщина. В первую очередь она любит себя и весь мир, который вокруг нее. То есть женщина-весна. Здесь опять же хочется сказать, что если смотрит расклад мужчина, то буквально на пороге женщина, которую он любит или в которую влюбится в ближайшее время. То есть вот таким образом. Это был второй вариант. И третий вариант. Посмотрим. Стучит. Гремит. И на пороге стоит. И опять все очень интересно. В ближайшем, в перспективе, в ближайших перспективах у вас прекрасные отношения, у вас жизнь полная чаша, у вас планирование того, что вы действительно хотите получить от жизни. Очень радостная, радужная, да, то есть вот тут полная семья, кошки, собачки, то есть все, что можно представить, да, в благополучной семье. У каждого мечты свои, но тут опять же не забываем, что иногда, когда слишком хорошо, тоже нехорошо. Иногда бывает, что от вот этого изобилия немножечко хочется какой-то перчинки, но это в будущем. То есть если сейчас у вас в отношениях все прекрасно и замечательно, подумайте о том, как можно это улучшить, развить, добавить какого-то интересного момента в свою жизнь. Ну, вот таким образом. Гремит, то есть тоже очень скоро случится, но еще не произошло. Принцесса чаш – это новое сообщение, новое известие. Вполне возможно, что вам сообщат о рождении ребенка в ближайшем окружении, о какой-то приятной новости, о том, что кто-то скоро выходит замуж. Может быть, любая приятная, радостная весть, которая действительно наполнит хорошими, приятными эмоциями, когда вы становитесь действительно эмоционально радостны и настроены на какой-то позитив в жизни. И на пороге стоит, но тут еще веселее, да, здесь на пороге стоит король чаш, то есть мужчина, любящий, любимый, красавчик, любитель женщин. Во всяком случае, женщина очень хорошо понимает и прекрасно с ними взаимодействует.
Можно это расценивать и не как фигуру, не как фигуру. Это можно расценивать о том, что буквально чуть-чуть, буквально один шаг до исполнения какого-то вашего желания. Пожалуйста, обратите внимание, какой еще шажок вам нужно сделать, чтобы это желание исполнилось. Вот такой был расклад, какие-то вот такие радостные, радужные прогнозы сегодня. Возможно, это от колоды зависит, не знаю, вот у меня пока с ней такие какие-то приятные расклады получаются. Счастья вам, любви, удачи. Я надеюсь, что все у вас проигралось. Пишите комментарии, ставьте лайки. До новых встреч. Пока-пока.